Не только борется с болезнями, но и умножает жизненные силы, является эликсиром вечной молодости и долголетия. Поэтому применяется не только для лечения, но и для профилактики. Тогда о слабом переутомлении, снижении тонуса можно смело забыть и наслаждаться полноценной жизнью. Еще обладает чудесными свойствами, так как укрепляет иммунитет, нормализует артериальное давление, способствует снижению веса, уменьшает отеки и приводит в баланс уровень холестерина и сахара в крови. Помогает при гастрите, выводит мокроту из легких, успокаивает нервную систему. Масло черного тмина является натуральным антиоксидантным веществом, нормализует стул, снимает отеки за счет мягкого мочегонного эффекта. Я использую два вида масла черного тмина. Есть в жидком виде и есть в капсулах. В капсулах намного удобней. Один раз в день после еды через 30 минут или во время еды, одна капсула. В жидком виде, конечно же, его употреблять не очень приятно и неудобно. Его можно добавлять в всякие компрессы, в ванночки для ног, в маски от морщин. В общем, есть много применений, о которых можно узнать в интернете, почитав о свойствах масла черного тмина. Но, как и любое вещество, масло черного тмина помимо пользы может нанести и вред. Запрещено принимать беременным, не рекомендуется принимать на голодный желудок и при наличии камней в желчном пузыре, а также есть индивидуальная непереносимость. Если видео оказалось вам полезное, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите свои комментарии. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья и до новых встреч!